Отож, перша в этом році перемога Арсенала, домашняя первая перемога. Юрий Михайлович Бакалов главный тренер команды, его комментарий игры и вид на Игру, то в принципе я считаю, что результат закономера. Может быть не все сложилось в начале игры, немножко нервно было начало. В связи, я думаю, с, скорее всего связано с психологией. Почему? Потому что ребята очень Переживали по поводу тех двух ничей, которые мы в первых турах сыграли. Хотели максимум добиться, но так сложилось. А в принципе, считаю, мы из переиграли, особенно это касается второго тайма. То есть начали играть свой футбол, который присущ сейчас на данном этапе арсеналу и считаю, закономерно победили. Дякую прошу. Спортер, Юрий Михайлович, после третьего гола у вас уже была уверенность в том, что вы победу не упустите, или где-то еще были какие-то сомнения, все-таки времени оставалось немало. Если честно, то уверенность была. Я не лукавлю, еще даже потом, после того, как мы пропустили на шестой минуте мяч. В том, что мы победим. Почему? Потому что я видел и желание, и видел огонек у ребят. И в перерыве только мои убеждения подтвердились. Почему? Потому что, скажем так, Команда у нас опытная, умеет держать удар. Сделали мы, э, скажем так, выводы на, по тем пропущенным голам, которые пропускались на последних минутах. Первый звоночек это Луцкий был, мы играли до конца, то есть не дали Луцку особо разбежаться. Но сегодня это только подтвердилось. Ну, я в футбол, Мазилу в первом э, круге забил только один мяч. Сейчас три матча, три мяча. Что, что вы сделали для того, чтобы он ну, снова начал забивать? Да ничего особенного мы не делали. Я считал, и считаю, Мазил очень хорошим, сильным нападающим. Где-то, может быть, какое-то невезение, преследовало его в первом круге. Может быть, немножко психологически э, уверенность, скажем так, потерял, потерял пару моментов, которых не забивал. Сейчас, слава богу, и на сборах, и сейчас вот он потихонечку выходит на тот свой прежний уровень. Я думаю, что мы еще не раз услышим фамилию Мазилу или увидим его на табло в графе забитые мячи. Просто весной мяча пропустили после стандарта, и все три забивали центральные защитники команды соперника. Случайно Вы знаете, мы, опять же, работаем, мы очень, скажем так, пытаемся работать в этом направлении. То есть, естественно, перед игрой ребята получают определенные задания, кто с кем играет. Здесь разные бывают моменты. Почему? Потому что я уже сказал выше, что сегодня, наверное, начало было такое нервное, потому что немножко давлело турнирное положение команды, плюс эти две ничьи, где-то не все удалось. Поэтому, опять же, ошибки будем исправлять, будем дальше двигаться. Прошу. Юрий Михайлович, регулярно видим Вас на матчах молодежной команды. Скажите, вот, понимая, что только в заявку, но не всегда на поле э, попадают такие футболисты, как э, Шавы, микалюна Старгородский, Данилов и так далее. Тому. Э, насколько реально есть шанс у каких-то ребят из э, Дубля э, пробиться в основу? Ну, я имею в виду, э, там, может быть, Мипория уже и подпускался, но, допустим, тоже Витя Сахнюк и так далее, и тому подобное. Вы же не просто же, естественно, ходите на матч Дубля. Спасибо. В первую очередь, все зависит от самих ребят. Дорога в первую команду или так называемый основной состав ни для кого не закрыто. От того, как они будут качественно работать, как будут качественно прогрессировать, естественно, мы. Я поэтому и наблюдаю за ними. Я практически всех ребят знаю еще по работе в дубле. Там изменений совсем произошло немного. Поэтому в первую очередь это зависит от самих ребят. Если они будут расти, будут, скажем так, соответствовать тем требованиям, которые премьер-лиги, я имею в виду основной состав, значит, будут подпускаться, будут играть. Для того и созданы молодежные составы, это будущее. Поэтому я думаю, что перспектива у нас, я имею в виду по молодежному составу, очень хорошая. Это не касается не только Сахнюка, я не хочу сейчас говорить. Шабанов, да? Я не буду называть фамилию вам, почему? Потому что, чтобы где-то голова не закружилась. То есть я очень внимательно слежу за ними. Поэтому, скажем так, на карандаше у меня порядка 6-7 фамилий находятся из молодежного состава. Будем потихонечку, скажем так, подпускать. Сейчас немножко не время для экспериментов, поэтому есть определенные задачи. Поэтому я думаю... А вот то, что я сказал выше, все зависит в первую очередь от них. Вопрос паузу современных сборных, как заполнить. Как обычно, как обычно, ребята сегодня одержали победу. Вы знаете, у нас традиционно за каждую победу получили они еще дополнительный выходной. Соберемся на базе. Разберем те положительные и, скажем так, не очень моменты, которые были в этой игре, и будем готовиться к оболоне в обычном режиме. Ну, это... прошу, прошу. Вот, прошу. Я не знаю, что значит принципиально. Для меня каждая игра принципиальна, в принципе, как и для команды. Я уже опять же не хочется повторяться. То есть мы выходим на каждую игру независимо то ли абалон или Лечовец, или, или там другая любая команда и хотим побеждать в каждой игре. Поэтому тут особо какого-то я не буду говорить, там ажиотажа или это абалон, там или динамы. То есть не думаю, что это такое прям дерби. Это вы журналисты называете дерби, а мы обычный рабочий момент. Можно ли считать, я думаю все согласятся, что эта победа сегодня, она поддержана в праздничный день и какой-то, так сказать, в общем-то знаковый подарок президенту клуба, такой праздник Пурим, может быть такое, что это сыграет роль на то, что общее как бы, настроение и команды президента даст следующий день? Ну, праздники, праздники. Праздник, наверное, праздник это для всех, для всех и для команды и самое главное, это победа, да. И я думаю, что для нашего президента будет самый, наверное, большой праздник, если мы ему подарим, скажем так, место в Евролиге. Наверное, тогда это будет подарок. А здесь, да, победили, да, сегодня праздник большой, поэтому чему-то посвящать не будем, наверное. Наша команда находится в опасной зоне. В принципе, в украинском чемпионате много таких команд, как наши. я имею в виду по уровню игры. Но учитывая то, что еще много молодежи, хотя это не является отговоркой, многие команды, конечно, борются за такое более устойчивое место в турнирной таблице. Это прежде всего связано не только с игрой, а и с психологией. Особенно тем футболистам, которые не имеют большого опыта встреч. Но сегодня мы в игре допустили, прежде всего, как ни странно, мы добились первого результата. Многие молодые футболисты уже ждали окончания игры. А вот опытные футболисты допустили ряд, ну я считаю, таких. Серьезных огрехов, где повлиял на исход игры. Я их не буду называть, если вы внимательно смотрели, вы видели. Потому что опытные футболисты повлияли на содержание игры и, естественно, на результат. Вот такая вот, если есть какие-то вопросы, я готов. Пожалуйста, спортивный Савчук. Валерий Иванович, вот если так вот в, цифрах, в процентном соотношении, насколько команда сегодня выполнила установку на игру? Так это, это очень сложно сказать, почему, потому что э, при счете 1-0 обе команды уже не знали, что делать. И вдруг такие грубейшие ошибки, при том игроков опытных, дают э, такие допускают ошибки, которые сравнивают счет и, и дают в эти команде. Ну опытные футболисты. Если бы это было молодежь, молодежь просто она добилась результата. И уже хочет сохранить его, не зная об этом, что нужно содержательно играть. Только содержательные действия каждого в обороне в атаке позволят сохранить этот результат. Ну давайте так скажем, молодежь сдрефила, а старшие не могли повести за собой. Я им не имею в виду старшие, по... они не намного старше, не намного меньше, но опытные футболисты, которые уже имеют практику в играх чемпионата Украины. И все. Дякую, прошу. Если Я футбол, а Алексея Антонова не было. Он заболел, у него инфекционная болезнь от, от ребенка своей заболел, он не мог участвовать. Ну я Будковский первый играл, но у меня к нему претензий нет, он очень много создал силовой борьбы, очень много мячей выиграл. Самое главное, так неправильно мы их не подобрали. А он очень много и очень активно действовал. У меня как раз к нему меньше всех претензий. Вопрос, как будете заполнять паузу? Я... Да паузу мы будем заполнять товарищскими играми, но у нас 9 футболистов уехали в эти молодежные юношеские команды. Они будут участвовать и в тренировочном процессе за сборной и играть контрольные игры. А мы сыграем две товарищеские игры. Одну с Металлургом Донецким, а вторую еще не нашли. У нас был Ростов, но такие две серьезные игры нет смысла играть. Почему? Потому что у нас есть травмированные, и многие уедут, 9 человек не будет. Евгений Корецкий, Киевский э, Вестник. Валерий Иванович, мы же с вами общаемся еще с советских времен, поэтому вы меня сегодня приятно, так сказать, порадовали, что Еремченко по-прежнему рисковый человек и умеет, так сказать, преподнести тех, кого мы мало знаем. Вот в связи с этим вопросом. Вы хорошо знали по молодежному составу шахтера, да, гречишкины отрешили. им такой серьезный участок. И замена, когда выходили другие люди, это не связано с тем, что они там потерялись. То есть они на своем участке работали нормально. Я, я думаю, что они нормально работали. Там хуже, там оп, более опытные, которые находятся рядом. Там. А мы просто этих ребят... Видели, ну, я, вы... я, у меня большая претензия к Пукамичу, например. Я же вам только скажу, Пукамич, вы сразу сейчас во всех я газетах так вы... напишите. Они что он просто, просто крышки, если, крышки, если крышки. Э, футболистов нельзя э, сделаю на ошибку, футболистам нельзя, знаете, так, как э, ну, какому-то мальчику начинать его э, на психику давить. Нет. Я просто говорю, что опытные, те, которые опытные футболисты, которые казалось бы должны были повести их за собой, они этот прием не осуществили. А молодежь, ну молодежь, молодежь, когда видит, что нет коллективных действий, они теряют содержание игры. Теряют содержание, как нужно начать атакующие действия, как нужно раскрыться футболистам, как нужно расставить на свои места, как нужно сыграть с партнером. Они теряют запасной вариант передачи. Они теряют содержание, поэтому им хочется сразу отыграться, хочется сразу один на один кого-то вывести, а содержания нету. Поэтому вот такая сумбурная игра превратилась в сумбурную игру. Но это мы и позволили сделать. Почему? Потому что после 1-0, и когда мы после 1-0 контролировали игру, Арсенал тоже не знал, что ему сделать. А мы им придали сил, дали уверенность в их действиях своими же нелепыми ошибками. Вот и все. Можно еще Валерий Иванович, была такая информация, что якобы некоторые мариупольские болельщики Ну скажем так, неоднозначно отнеслись к вот этому десанту, который произошел в зимнем межсезонье Как вы лично сгладили эту ситуацию? Я ее никак не сглаживал Дело в том, что могу вам честно признаться и мариупольским сказал Та молодежь, которая пришла в Мариуполь Мариуполь им нужно просто аплодировать. Это одна из перспективных молодежи на Украине. Я знаю разные возраста сборных. Но если я вам говорю, что 9 футболистов уезжают в различные сборные. 9. Для вас это показатель или нет? Или вы думаете, тренеры сборных не понимают? Или они, и они основные футболисты? вот сегодня стоял Яковенко, мы с ним беседовали. Вы думаете, что это просто так? Или они их берут за красивые глазки? Ну, наверное, нет. Нет, так они же Но что игрок, с ним? Да, ну них есть, ну да. что среди... Э, могу откровенно тоже сказать, что... Ну кто добьется высокого результата в взрослом футболе, это еще знак вопроса. Но то, что они на данный момент, они перспективнее, и перспективнее даже не только чем в Мариуполе, а чем и в Киеве, то я это знаю, почему? Потому что мы с ними становились чемпионами Украины, и один, и второй раз не стали, а один стали, и третий раз могли стать. Поэтому лучше молодежи высшей лиги нету. Поэтому я ничего здесь не придумаю, я вам констатирую факт, который есть на самом деле. А то, что как они вырастут дальше, это от них зависит. Как они проявят себя, как они сумеют анализировать свои ошибки, как они будут бороться за свое место, как они смогут тяжелые пережить свои времена, нагрузки и все остальное. Это все зависит от психики человека.